открыта задвижка, а по факту ты смотришь на ручку, она закрыта. Видишь, как в водопроводе перекрывают кран и открывают. Костер, когда горит, бьется сюда и сюда выбивает. Друзья, я сейчас в городе Сочи на даче Сталина. Это дача, в которой Сталин прожил целых 2 года. Ну, понятно, он приезжал только на сезон, летом. И сейчас мы прошли здесь экскурсию. 2 камина здесь, я вам обязательно покажу. Ну и что там, может, расскажу. Что, дача Сталина в Сочи. Вот такая вот дача. Супер. Все ухожено, все отделано, за всем следят. Воздух здесь прямо шикарный. 2 климатические зоны встречаются на даче Сталина. В общем, климат с Абхазии и климат с гор. Здесь на даче Сталина. Супер. А вот замки сделаны на Тульском оружейном заводе. До сих пор действуют. Каждый вечер замыкают дачу Сталина и открывают. Представляете, уже сколько лет? С 30-х годов. До сих пор все работает. Так, и это спальня Василия Сталина. Стены отделаны орехом хамелеоном. Вот смотрите, хамелеон. Сейчас он белый. А с этой стороны смотришь, он темный стал. И вот это, видите, светлый. Сюда переходишь, он раз темный стал. И вот, друзья, камин 1936 года. Архитектор Мержанян. Так, ну это большой каминный зал. Здесь у Сталина проходили по-современному, так можно сказать, вечеринки. Грузинское вино любил Сталин, барашка, ягненка на углях. Здесь камин топился. Танцевали люди, веселились. Если Сталину становилось там плохо, он плохо себя чувствовал, он проходил, вот там вот его спальня, и там он отдыхал. Потом возвращался, и застолье продолжалось. Ну, в принципе, когда он уходил, застолье не прекращалось. Вот. Любимый зал Сталина. Ну, камин, конечно, шикарный. Камин, видите, подкопченый. Ну, понятно, что собирал его архитектор, но не печник. Поэтому тонкостей и нюансов он, конечно, не знает. Вот эту специально надставочку повесили, чтобы поменьше коптило. Но сейчас посмотрим внутри, как он сделан. Вот видите, вот эта потолочная часть, это вообще нельзя было делать. То есть неправильно сделали вход в дымоход. Видите, задняя стенка прямая. И потом идет как бы ложбинка такая и в сам дымоход. То есть из-за этих всех нарушений вот он и коптит, и неправильно собран. И здесь вы видите колокольниковая решетка. Но это тоже для каминов как бы не нормально. Задвигать. То есть все камины делаются подовыми. То есть здесь пол должен быть без колосников, чтобы удобнее было все вычищать. То есть вот этот потолок, видишь, он слишком, ну, костер когда горит, бьется сюда и сюда выбивает. Вот. То есть нет, вот единственное, видишь, вот эта вот задняя стенка, и вот ложбинку такую сделали, но там тоже неправильно сделали. Видишь, стенка упирается дым, то есть нет аэродинамики.
должно было все идти сразу в трубу. Если вот эту стенку пришлось сделать, то надо было угол атаки больше делать. 45 Нужна градусов. просто воронка сплошная с потолком, Не, потолок нельзя. чтобы не упирался. Да, вот здесь вот надо было вот так он скос упирается, туда да. делать. То есть вот эту часть, если срубить всю и сделать направление прямо в трубу, видишь, там вот задвижка. Ну, я вижу, да. И задвижку тоже, вот эту ручку неправильно сделали. Вот так вот, вот. Открыта задвижка, а по факту ты смотришь на ручку, она закрыта. Видишь, как в водопроводе перекрывают кран и открывают. И колосниковая решетка здесь вообще не нужна, потому что это лишние заморочки. Здесь все счищать, потом ящик вытаскивать. Так, и вот, друзья, второй камин. Он этажом ниже, можно сказать, на первом этаже находится. Здесь тоже Сталин любил отдыхать. Смотрите, этот камин более современный, его уже делали буквально вот недавно, там, в 70-х годах. И тоже, видите, весь закопченный, то есть понятно, что сверху воздух не засасывается. А за счет того, что здесь неправильно он собран, дымит. Так, сейчас вот так вот сделаем. Где же тут? Вот он, вход в дымоход. Это вот классическая ошибка всех печников, которые обучались именно на строительство печек. Их обучали вот так делать камины. То есть, видите, здесь все закопченное. То есть стабильно дымит из-за того, что первый зуб сделан неправильно, сильно высоко его, ну, так, вернемся, сильно высоко его начали поднимать. Первый зуб заузили, сам дымосборник. Зона турбулентности очень высокая, то есть здесь газы теряют свою скорость, закручиваются в вихревом потоке и выбиваются стабильно наружу. То есть лучше бы они вообще зуб не делали и увеличили сечение дымохода. Так что, друзья, изучайте технологию. Лучше, конечно, мою. Двойной зуб решит все ваши проблемы. Ну и, конечно, если ваше помещение закрыто, то надо обязательно делать приток воздуха, потому что камин выкачивает воздух из помещения, и ему надо делать приток.